А? Реально здесь ничего будет? Там может этот гидравлический, заряд вот механический, такой. Сделать такой простой урок. Я правильно говорю? Сергей Максимов, да, директор Мупипак, Мупипак. Где мы находимся и что здесь сейчас происходит? Мы находимся на нашей Комсомольской площади. Сегодня происходит у нас достаточно очень торжественное мероприятие. Прибыла первая партия новых автобусов в количестве 18 штук, которые в дальнейшем заменят весь подвижной состав города Якутска. Данный автобус, он с повышенной вместимостью на 50% больше стандартного нашего так называемого пазика. Полностью укомплектован северным пакетом, это стеклопакеты, утепленные полы, бока, крыша. Дополнительные отопители стоят нового образца, стоит подогреватель специальный, чтобы температура двигателя держалась. Ну и самое главное, что он у нас сегодня на газомоторном топливе, экологический класс Евро-5, никаких нет выбросов вредных веществ, что позволяет параллельно перевозкам нашим не только сохранить доступную стоимость проезда в городе Якутске, но и не нарушать экологию нашего города. Потому что на линию у нас ежедневно выходит практически 500 автобусов каждый день, и находятся они по 16 часов в день на линии. Сергей, а вот многие жители думают, да, что вот эти автобусы повлияли на стоимость проезда транспорта общественного с 1 июля. Ну, в стоимость проезда, конечно, входит полностью все затраты, и в том числе приобретение автобусов. Но здесь не очень значительная часть составляющей в тарифе этих автобусов, потому что за счет метанового топлива все-таки получается нам и получилось оставить тариф. Сегодня тариф 16 рублей, он действует у нас, проездной билет. У одних на Дальнем Востоке, ну и в большей части нашей Российской Федерации. А эти автобусы, они будут полностью на балансе МУП и ПАП? То есть как ими будут руководить? Или это вообще интересно? Ну, здесь идет совместная программа, как говорилось ранее, по замене подвижного состава. Данные автобусы будут работать у членов Союзавто на городских маршрутах. МУПИПАК свое обновление будет производить на следующий год. Поэтому здесь у нас все в работе. То есть я правильно понимаю, что это все частные автобусы? Да, это коммерческий транспорт. Коммерческий транспорт, да? Да. А секрет расскажите, на каких маршрутах сейчас эти новые появятся? На всех, на каждом маршруте по одному автобусу, поэтому и количество их 18 автобусов. То есть 18 городских маршрутов. Здесь, опять же, рассматривается вторая модель автобуса приобретения, которая еще с большей вместимостью. То есть сейчас, поработав чуть-чуть, проанализировать все это, будет ясно, то есть надо ли на центральные маршруты ставить и автобусы еще с большей вместимостью. А кто может показать нам новые автобусы? Или вы сами покажете? Ну, пойдемте посмотрим. Пойдемте посмотрим. Вот это новый автобус. Здесь есть возможность мы вот когда ездили в Москву, там совсем другое было. Это по вашим, желанию, по вашему пожеланию. Да, ну их есть несколько вариантов. То есть, здесь посмотрим, поэксплуатируем этот. Возможно, мы какой-то другой вариант, который будет более удобный поставить. Расскажите, какая вместимость этого автобуса? Ну, вместимость здесь, паспортная вместимость общая 56 человек, 21 место посадочное. Здесь оборудованы специальные накопительные площадки, чтобы было удобнее передвигаться в автобусах. Передняя, задняя. Также уже у нас современный салон, выше потолок автобуса. Опольное покрытие, которое позволит зимой нам не кататься, как на коньках. И можно вот так вот потеребить немножко. Вот смотрите, дорогие друзья. Да. Сами сиденья. Рабочее место водителя тоже достаточно очень, конечно. Освещение, то есть потолок, все уже сделано
все уже сделано как бы в современном Или, да? виде, да. А здесь вот валидаторы где будут стоять? Во. Ну, валидатор будет установлен на штатном месте, как бы здесь, то есть также он будет оборудован полностью всем оборудованием, и видеокамеры как бы, будут установлены, и навигация, и прочие все остальные вещи, которые у нас, и указатели маршрутов, то есть которые по тем прошлым проектам мы реализовали, оно все будет, и аудиоинформация, все будет стоять. А вот те рекомендации, которые Министерство транспорта России вроде хотело, рекомендовало кондиционеры, пока это сложно, да? Да, на самом деле это не сложно, то есть здесь вопрос стоит в необходимости, нужно ли нам эти кондиционеры. Тут задача стоит система климат-контроль как бы установить, чтобы и зимой, и летом как бы все это работало. Поэтому здесь вот в ближайшее время ожидается автобус, оборудованный такой системой. Мы ее испытаем, посмотрим, то есть, в каком виде и как она должна как бы работать. То есть поэксплуатируем, и дадим свои рекомендации заводу, и в дальнейшем они будут устанавливаться на наш автобус. А вот еще хотелось спросить по поводу сидений. Вот вы сказали, они какие-то... Да, они антивандальные, то есть совершенно новые, но, к сожалению, еще пока в целлофане, автобусы сегодня-вчера прибыли. То есть тоже с более такой износостойкостью. Можно сделать, показать. То есть здесь они легко будут мыться, то есть и достаточно прочные материалы испытывают. Они не откидываются только вот так, да? Нет, это городской автобус, но здесь не обязательно откидываться. Еще бы хотелось узнать, разница между пазиком по длине есть какая-то, и про люки нам расскажите, да? Ну, люки, они стандартные, увеличенные тоже, то есть здесь можно стоять. По поводу длины, автобус на 2,7 метра, почти на 3 метра длиннее стандартного пазика, то есть что и позволяет как бы, почти на 30 человек больше перевозить. Потому что паспортная вместимость того автобуса, тех автобусов, которые работают у нас сегодня, 39 человек, здесь 56, порядка 60-65 человек может передвигаться спокойно. А это вот, как бы для наших зрителей, это вот специально такие большие карманы были или только для лиазов? Теперь и пазики смогут? Ну, конечно, то есть здесь она же идет работа программа не только по замене автобусов, там электронная оплата проезда, там программный транспорт, она идет комплексная, то есть это и дороги, и карманы заездные, и теплая остановка, то есть это полностью приводит в соответствие, чтобы наши горожане не испытывали никаких удобств при передвижении на транспорте общего пользования. Вот такие у нас сиденья и вот люк. А в данный момент, когда был на заводе, тоже спрашивал, учли ли те замечания, которые водители говорили по поводу этого? Ну, я смотрю, мотор вот здесь, да? Да, но это переднемоторные машины, то есть здесь достаточно очень комфортное кресло. Ну, что мотор, нужно посмотреть. Мотор — это новейший мотор, газовый, нашего Ярославского моторного завода. Достаточно очень мощный, 180 лошадиных сил, на газу, то есть полностью весь, как у нас сегодня можно говорить, электронный. И заправка прямо у вас на базе ВИПАКа, правильно? Ну, заправки у нас сегодня 3, благодаря компании СК Метан. Это на Портовской трассе, на ДСК и на территории МУП ВИПАК. Ну, самое главное, что здесь у нас сегодня достаточно очень нормальное эргономичное сиденье, которое позволит водителю не зарабатывать никаких профессиональных заболеваний. То есть оно на воздушной подвеске регулируется полностью, все уклоны. Даже сделали полочку для шапки, то есть полностью. Ну, очень хорошая обзорность автобуса. Большие боковые стекла, боковые. Все достаточно хорошо видно и удобно работать. Ну и надеемся, что будет надежно, как нас заверяет завод-производитель. Ну, водители не будут болтать по телефону теперь или будут? Ну, я думаю, что они будут заняты другими вещами, смотреть на дорогу, чтобы у нас не совершались никакие дорожно-транспортные происшествия. Здесь аварийная
остановка, вызов полиции тоже будет, да? Конечно, то есть все это оборудование оно будет установлено в ближайшие дни. И после этого на линию, они выйдут на линию, будут работать. Ну и далее мы поинтересуемся с наших горожан, какие, может быть, у них будут предложения, чтобы завод как бы устранил. То есть, и наши тоже при интенсивной эксплуатации что-то, может быть, появится, будем дорабатывать. Почему нам очень важно это было соглашение, которое подписано было в апреле. Здесь создан сервисный центр у нас в городе Якутске, и напрямую с заводом будем отрабатывать его для того, чтобы он стал у нас надежным автобусом, то есть и не позволял нашим горожанам, чтобы они ждали автобус лишние минуты на морозе по технической неисправности. А вот окружная администрация какую роль играет в данном проекте? В данном проекте окружная администрация играет следующую роль. Николаем Алексеевичем Сергеевичем, начальник отдела организации контроля транспортной деятельности. Ксенофонтов Николай Анатольевич. Николай Анатольевич, вот, что вы вот сейчас вот сказали, большую роль, это что означает? Большую роль это, значит, окружная администрация, вернее, Алексеем Сергеевичем был создан фонд поддержки предпринимательства, да, где были выданы льготные кредиты на приобретение данной техники. Автобус у нас уже большей вместимостью, чем пазики, которые сейчас осуществляют перевозки пассажиров, да. Также тут дополнительно установлена аппарель для перевозки, транспортировки маломобильной группы населения. Вот это вот, да? Да. То есть она механическая как раз для наших условий серии. Не гидравлическая, просто механическая. То есть вручную слаживается, вручную разлаживается. А нельзя показать, да? Как она слаживается, складывается. Вот так, да? Сейчас нам покажут, как она складывается. Сейчас я подожди, тут прихвачу, чтобы она не разъехалась. Она вот так вот Ставится и крепится. вот так крепится. То есть это могут быть пассажиры, которые уже сидят в автобусе на рейсовом, и можно. То есть, вот это кто раскладывать будет? Водитель? Водитель будет, конечно, смысл. Но почему сейчас рассматривать систему, чтобы сейчас вот сделали новую, что она будет из ступеньки просто выдвигаться, то есть раз удобнее будет и не занимать место в салоне. Ну, то есть, получается, малоподвижным категории населения могут заказывать данный автобус отдельно, да? Мы будем стремиться к тому, чтобы все 100% автобусов были оборудованы такими пандусами, конечно, немножко другой конструкции, скорее всего, чтобы они никому не мешали, ни пассажирам простым, то есть водителю было легко, удобно, доступно, как бы быстро. Поэтому есть несколько вариантов, пока такой самый простой. И как вы считаете, повлияет ли это на цену билета в автобусе? Многие спрашивают. Или да? Это не повлияет, как бы, на цену проезда, да? Тарифы. В дальнейшем никак не повлияет. Так, дорогие друзья, мы заканчиваем наш прямой эфир. Сейчас будет открытие. Мы его вам покажем. Вот такой автобус.